Привет, друзья! И вот уже керамика лежит, только сделали робу, сделали шипово такое простенькое. Все углы запилены под 45, потолок сделали, еще первый слой только дали, нужно будет еще штукатурить, грунтовать и красить. Здесь запил, здесь стиралка будет стоять, здесь умывальник, здесь унитаз моноблок. Сейчас делаем в процессе выравнивания стен. Погрунтовали все, раздирали старое. Сейчас это будем все штукатурить, ставить двери новые. И тут заменим окно. Здесь уже все заложено блоками. Там тоже заложили. Сейчас заказали окно. Заказали новую кухню. Вот это все будем штукатурить, выравнивать. Как вы видите, потолки в плохом состоянии. Будем тоже все штукатурить и выравнивать. И будем красить. Потом устанавливать мебель. Так что всем, как говорится, хороших и удачных ремонтов. Чтобы вам делали только на совесть. Ищите проверенных специалистов. Бай, пока.